Я студент третьего курса. Мне надоело это уже сраное общежитие, и я решил подкопить, да снять квартирку на окраине Москвы где-нибудь. Копил я так полгода. И к этому времени набралась сумма на оплату нормальной такой квартиры на несколько месяцев вперед. Я пришел домой с универа и, присев в кресло, стал искать объявления по сдаче квартир. Просидев так пару часов, я наткнулся на интересную квартиру. Небольшая цена, нормальная площадь, 2 комнаты, трехэтажный дом. Все удобства, хороший ремонт, в общем, радость просто. Ну, я тут же позвонил по указанному номеру. Трубку взяла женщина достаточно преклонного возраста. Обговорив детали встречи, мы закончили разговор. Встреча была назначена на 17:40, и вскоре я приехал по нужному адресу. Хозяйкой оказалась приятная старушка на вид лет 60. Обговорив детали проживания здесь, я сказал, что сейчас еду в общагу и вскоре вернусь сюда уже с вещами. Когда я уже накинул куртку и мы вышли в подъезд, она сказала мне кое-что странное. «Парень, ты на странности здесь внимания не обращай, но ни в коем случае ночью никому не открывай». Ладно, хорошо. Это было как-то странно, ну да ладно. Через несколько часов я уже обустраивался в квартире, разложил вещи и пошел ставить чайник. Сидя у окна, я курил и думал. Да, в квартире пахнет совком, но вот этими вот неприятными запахами квартира, кстати, обделена, что в принципе не могло и не радовать. Старушка сама по себе странноватая, но и я не особо придавал этому значения. Возраст все-таки. Засвистел чайник, и я выбросил бычок и пошел делать чай. На часах 22:44, значит, пора отдыхать. Все-таки я неплохо так устал за сегодня. Зайдя в комнату, я приготовил постель, взял телефон и погрузился в интернет. Через час с лишним я заснул. Ночью тут было что-то странное. Около 3 часов меня вдруг разбудил звук стука в мою дверь. Ну, нехотя я поднялся, накинул спортивки и ворча поплелся к двери. «Кто там?» Тишина. Я глянул в глазок, пусто. Че за хрень? Ладно, подростки любят такой херней страдать, отдохну лучше. Больше такого за ночь не было, и я спокойно поспал до утра. Проснулся я в районе 11 часов со свежей головой и пошел пить чай. Сидя за столом, я достал телефон, подумал, так, надо покурить. Я открыл окно, стоял, курил и залипал в интернет. Так, сегодня пар нет, можно кайфовать целый день. Я частенько разговаривал с собой, это даже приятно. Докурив, я выбросил бычок и, закрыв окно, снова сел за стол. Тишину нарушил свист чайника, и я, сделав чай, сидел, хлебал из кружки и листал ленту новостей. Позже я решил прогуляться в магазин за вкусняшками и провести целый день за просмотром фильмов или видосов в ютубе. Выйдя в подъезд, я обнаружил, что кроме меня тут поселился молодой парень, работяга. Познакомившись с ним и поговорив, я ушел в магазин. Звали парня Антон. Антон рассказал, что ночью ему в дверь кто-то настойчиво так стучал, а когда он подошел к двери, все стихло. Я сказал, что было то же самое и со мной ночью. Ух, сука, башку отверну этому стукачу, если поймаю. Я улыбнулся. С удовольствием тебе помогу. Вернулся домой и целый день провел в блаженстве за просмотром фильмов и поеданием различных вредных сладостей. Часов в 10 вечера я решил лечь спать, ибо завтра на пары и просыпать их мне не хочется. И снова около 3 ночи меня разбудил стук в дверь. На этот раз стуки были непрерывные, сука, настойчивые такие. Я подошел к двери, глянул в глазок. На лестничной площадке было явно не пусто. Там кто-то стоял у двери Антона. Я, не открывая двери, крикнул: «Я тебе, сука, если не уйдешь, руки твои тебе в жопу запихаю!» Освещения в подъезде не было, хотя оно должно быть. Но тогда я списал все на неисправность лампочек. Вскоре Антон открыл дверь, и начался просто кошмар. Антон, значит, открывает дверь, но не успевает он что-то сказать, как эта сука выхватывает его, поворачивается в мою сторону, держа его в руке. И тут в подъезде на секунду мигнул свет. Мне хватило этого, чтобы всю жизнь вздрагивать, вспоминая это. Это был не человек. Это была какая-то херня.
ростом по 2 с лишним метра. Лицо, нет, морда с огромным зубастым ртом, огромными черными глазами. Чисто черными, без ничего. Без носа и с угольно-черной рожей. На руках огромные когти, а сами руки охуеть какие длинные. У меня просто слов нет. Я извиняюсь за такую брань, но по-другому мне не передать тех эмоций. Так вот эта херня схватила Антона и швырнула его в мою дверь. Это была неимоверная сила. Дверь неплохо так вмяла вовнутрь. Я не представляю, что случилось с костями Антона. Затем эта мразота стала барабанить в мою дверь без остановки, но очень, очень сильно. Я закрылся во второй комнате без окон, подпер дверь шкафом и сидел так до самого утра. Около 6 утра с рассветом все стихло. Я отодвинул шкаф и вышел в коридор. Дверь моя помята. Я подошел к ней, глянув в глазок. В подъезде лужи крови, но от Антона осталась лишь рука, валявшаяся у моей двери. Я тут же вызвал ментов. Затем допросы, даже суд был. Ну вы же знаете, в России живем. Все на меня повесить хотели. Но у них доказательств не хватило. В общем, оттуда я съехал, жил в общаге, а недавно снял нормальную квартиру. За нормальную цену в новом доме. Но до сих пор с ужасом вспоминаю эту историю. И эту суку огромную. И да, в последнее время мне стали тихонько стучать в